А в Кемерове убийцы отца и дочери сегодня вынесли приговор. Мужчина отправится за решетку на 23 года. Отбывать наказание он будет в колонии особого режима. Как выяснили следователи, год назад осужденный делал ремонт в квартире семьи. Произошел конфликт. Решить его мужчина смог только ножом. Очевидцем данного преступления явилась хозяйка квартиры, которая увидела, как мужчина наносит телесные повреждения ножом ее мужу и ее несовершеннолетней дочери. Однако женщина закрылась в другой комнате и смогла вызвать сотрудников полиции и врачей скорой помощи.